Чиста, зручна, розкішна сукня. От саме так з арабської перекладається слово халат. У середньовіччі у східних країнах халат був предметом чоловічого гардеробу. Його отримували воїни як нагороду за мужність в бою. А в стародавньому Китаї халат служив уніформою для чиновників. А от власне європейці 300 років тому рятувалися в ньому від холоду і зустрічали гостей. А от для українців, переважно для українок, вже де. Несколько сторіть поспіль, халат невід'ємна частина домашнього затишку. Як обрати халат та відчувати себе в ньому стильно і комфортно далі у сніданку? Махровий шовковий трикотажний та бавовняний. на кухні після ванни і перед телевізором. Вранці та після роботи халат найулюбленіший домашній одяг для українців, особливо для тих, хто як і пенсіонерка Тетяна Федорівна багато часу проводить вдома. У мене вдома є п'ять халатів разне по качеству. Один банний, несколько таких, яких я там убираю на зміну. Резне є літні зімні. Велюрове. Саме у велюровому халаті, запевняє жінка, вона відчуває себе найкомфортніше. Він приємний тіла, у ньому приємно посмотрети телевізор, прийняти подружку на чашечку кофе. Для подружжя Василенків з Києва найкращі і найзручніші халати махрові. Халат ідеї, тільки після душі, або після ванни. Либо ходити в ногі, в халаті по дому для комфорту щоб <зимой>, було тепленько. У нас 4 халата на двоє. Спецодяг 47-річної киянки Ольги. Халат. Жінка працює на хімічному комбінаті. Але і вдома пані Ольга надає перевагу халатам і має їх декілька. Два банних моїх один чоловіка є банний, а такий кухонний, який я вдягаю, чисто на кухню. в такой вещи так и хочется ходить по какому-нибудь королевскому дворцу. С пирьем, мережевым и хутром 28-летняя киянка Марина имеет коллекцию эксклюзивных халатов. Могу похвастать своей небольшой коллекцией. Они абсолютно все разные, потому что, ну, как и мое настроение. Рожевый, черный, несколько белых та халаты и майже все шовковые. Это очень дорогое кружево это для такого романтического настроения я чувствую себя королевой в нем потому что он, он настолько нежный он настолько красивый эта вещь я считаю абсолютно классическая она должна быть в гардеробе у каждой девушки создает такой элегантный образ дома всегда приятно встретить гостей І любимого мужчину приємно зустріти. А оцей цей дівчина власноруч розшила хутром. Я його, конечно, не ношу в повсякденній житті. Я його використовую чаще всего для каких-то фотосесій. І коли ми з дівчинками зустрічаємося на дівчинку, у мене дома, Я тоже могу діти таку вішічку на какие-нибудь смішної розовые шортики, майчкою. Експерти кажуть, останнім часом зріс попит на шовкові та халати з бамбуку. Саме вони є найекологічнішими, адже краще за інші матеріали вбирають воду та пропускають повітря, а ще мають бактерицидну дію. І про халати будемо говорити з нашим постійним експертом. Это про одяг и стиль от Олены Голец. Елена, доброе утро. Доброе утро. Вот, вот какие халаты сейчас можно найти у нас, какие виды халатов можно найти у нас в продаже и можно их как-то классифицировать? Ну, естественно, халаты можно классифицировать как и всю остальную одежду. Их нужно как как ничто, как никакой другой предмет гардероба. Халаты нужно использовать по назначению. И если говорить, какие они бывают, то бывают баны халат. Угу. Это обычно махровый халат. Их нужно выбирать по качеству махры. Это должна быть только хлопчатобумажная ткань, потому что они должны впитывать влагу. Угу. Бывает еще один вид халата – это массажный халат. Он, знаете, состоит из такой вафельки, как будто полотенца. Это тоже хлопчатобумажная ткань и она впитывает очень хорошо массажное масло. Бывает халат велюровый. Вы знаете, это же зимой было холодно у многих, и вот от холода спасают два типа халата. Это велюровый, потому что там такая толстенькая ткань. И есть такая синтетическая ткань, она называется флис. Mm -hmm. Вот флис очень теплый, его можно было одевать в такие холодные зимние вечера. Ну бывают шелковые халаты из натурального шелка или синтетики, но полностью похожие на шелковые. И бывают бархатные халаты такие тяжелые. Вот то, что вы рассказывали, то, что вы рассказывали в историческом аспекте, вот они именно оттуда пришли. И вот такие на, для романтического ужина. Ну, вот Шоковая... Шел... Но это уже после ужина наверное. Больше подойдут. лучше для романтического ужина одеть коктейльное платье. Ну окей, с открытой спиной. Ну халат Вот, Ну, В принципе, мы это все обсудили. Но вот как мы приходим в магазин, вот как понять, какого качества, как выбрать хорошее качество халата, на что в первую очередь нужно обращать внимание. Ну, смотрите, очень легко. Как правило, если мы выбираем халат, правило руководствоваться, какой у вас тип фигуры остается всегда. Железно, при... угу. выбираете вы пальто, шубу или халат. То есть, если у вас стандартный тип фигуры, вы можете брать и длинный, и короткий угу. халатик. Если у вас тип фигуры, грубый. То есть маленький верх, угу. крупненький низ. Это длинный и полностью приталенный. Это может быть халатик на запах. Угу. Обязательно под пояс, обязательно, чтобы подчеркнуть такую вашу миниатюрную верхнюю часть. И все остальное длинное, закру... ножки будут закрыты. И если тип фигуры прямоугольник, когда великоваты плечики, тогда это только короткие халаты. А вниз можно одеть какие-то или плотные угу. колготы, или лосины. Вот, ну, от, по составу очень интересно. Тоже на что нужно обратить, обращать внимание, на швы, на этикетки. Давайте пройдем уже. У нас есть для примера халаты. Вот на что по нужно обращать ничего, внимание. Ничего нового нет. По составу мы можем. Смотрите, синтетика рекомендуется только в одном случае, когда это флис. Как я говорила, что это необычайно легкий и это необычайно э, теплый материал. Но uh -huh. это только когда холодно. Смотрите, поскольку вокруг халатов э, у, у, это, это такой предмет гардероба, знаете, совершенно противоположной репутацией. Потому что первый образ возникает хлопчатобумажный халат на пуговицах и бигуди, uh -huh. а второй вот совсем уже такой романтический, uh -huh. постромантический, с кружевом. Нужно смотреть, если вы хотите для, для после ужина романтического ну, брать шелк. Об эстетике. Тут какой? Вот как раз вот это шелковый ну, халат. Это обязательно должен быть, конечно, шелковый халат. Это может быть вот что-то наподобие вот такого с, с рисунком, принтованный шелк. Это может быть халатик с какими-то вот такими вот наподобие смокинговых воротников. Ну, вы понимаете, то что, то, что красиво, вы просто видите и понимаете, ваше оно или нет, и берете, опять-таки, учитывая ваш тип фигуры. То есть, ну, и в первую, в первую очередь нужно понимать вообще, для чего тебе, для какого предназначения, да, этот халат. Вообще, сколько нужно, должно быть халатов вот в гардеробе у женщины? Ну, и у мужчины тоже. Знаете, ну должно быть, наверное, обязательно должен быть банный халат. Угу. Дальше, э, вечерний халатик шелковый, это уже по вашему предпочтению. И я рекомендую настоятельно не носить в обычной жизни дома халаты э, только, только когда это ванна, только когда это вечер или, ну, или действительно холодно, потому что стереотипы остались. Лучше носить какую-то спортивную одежду, она угу. есть очень привлекательная. Угу. Какие-то бомберы на почесах. Какие-то лосины. Тогда вы выглядите в любом, кстати, возрасте. Вы выглядите стильно, вы выглядите моложавая, но и это есть хорошо. То есть я с ваших слов я понимаю, что это, ну, по этикету неправильно встречать гостей там друзей в халате. По этикету. Да. Но смотря насколько у вас близкий друг, да, но пойти, наверное, нет. То есть, если это нет, это нет. В любом кофе. случае, вы знаете, сейчас такое количество ну, эм, хорошей спортивной модной одежды, которая uh -huh. любой возраст э, сделает моложе, uh -huh. э, поэтому я рекомендую спортивную одежду в таком. Если это совсем близкие друзья, они пришли uh -huh. на чашку э, чая, и вы просто хотите с ними поболтать. Халат это, это слишком интимно. Это или ванну, это к телу, uh -huh. или это к телу массажному и так далее, но это все-таки не тот предмет гардероба, в котором нужно открывать широко двери. С этим понятным у нас уже не остается времени. Я Буквально хочу рассказать двумя, двумя словами, я хочу, да? хочу рассказать знаете про что? Что халаты очень нужно дарить, потому вот. что это такой деликатный предмет гардероба и между прочим вот допустим мужские халаты это стопроцентный шелковый бархат угу. вот когда... Практически 150 лет назад в Британии были вечера или обеды были званы, чтобы не беспокоить дымом угу. женщин. Мужчины выходили в специальную комнату, одевали такой смокинг -ган. Это был халат для курильщиков. Вот с этих вот специальных бортов слетала пыль, угу. пепел. Э -э, пепел, пепел, да. пепел. Вот, и они не беспокоили женщин раз. Во-вторых, вот такой халат был прародителем самого настоящего смокинга. Поэтому, когда вы дарите такой халат, вы автоматом дарите смокинг. Это самый лучший подарок. Дарить можно, встречать гостей не советуем. Очень интересная и увлекательная беседа. Спасибо вам, Елена. Я нагадаю, что еще... на на наші питання відповідала дизайнер Олена Голиць. Ми дізналися усе про халати. Далі буде.